неравенство треугольника. Вам приходилось слышать выражение «все люди равны», а на треугольнике это правило не распространяется. Существует даже специальная теорема о неравенстве треугольника. О ней сегодня и поговорим. Всем привет! Неравенство треугольника принимается за одну из аксиом расстояния в теории метрических пространств. Над этой теоремой трудился великий Евклид, Запоминайте! Каждая сторона треугольника меньше суммы двух других сторон. То есть, АВ меньше суммы АС и ЦБ для любых трех точек АВС, не лежащих на одной прямой. Для трех произвольных точек АВС выполняется нестрогое неравенство AB а, а, плюс ЦБ. Причем равенство АВ равно сумме АС и ЦБ имеет место, если точка С лежит на отрезке AB а, и только в этом случае. Доказательства. Рассмотрим произвольный треугольник ABC а, и докажем, что AB а, меньше суммы АС и СБ. Отложим на продолжение стороны АС отрезок СД равно стороне СБ. В равнобедренном треугольнике БСД один равен 2, а в треугольнике ABD а, угол ABD а, больше 1 и значит угол АБД больше 2. Так как в треугольнике против большего угла лежит большая сторона, то АБ меньше АД, но АД равно АС плюс СД равно АС плюс СБ, поэтому АБ меньше суммы АС и СБ. Теорема доказана. Следствие. Для любых трех точек А, Б и С, не лежащих на одной прямой, справедливо неравенство. А, Б меньше суммы АС и СБ. АС меньше суммы АВ и ВС, ВС меньше суммы БА и АС. Каждый из этих неравенств называется неравенством треугольника. В следующей программе мы разберем эту теорему на практике. Удачи! Всем пока!